Всем привет! Мы сегодня в парке Лефортово в Москве. Прогуливаемся по городу. Сегодня тут прохладненько, свеженько. Я помогаю своему другу Силусу из Гватемалы с влогом. Мне очень приятно ему помогать. Спасибо за помощь. Да, но смотри, все люди, которые спрашивают меня, как здесь приехать, что здесь узнать, они не говорят по-русски. Поэтому что ты думаешь, сложно, если я могу приехать здесь, но я только говорю чуть-чуть по-английски. По-английски можно нормально здесь Я посидеть. думаю, да, как бы... Типа, чтобы купить еду, чтобы купить, например, кофе, заказать номер в гостинице. Использовать метро, нормально по-английски, да? Я думаю, основная часть населения, большая часть населения Москвы все-таки, обладает знаниями английского языка достаточными, чтобы общаться с иностранцами. Я думаю, они в любом случае помогут. Если не помогут, то всегда Google переводчик поможет. И они тоже готовы помочь. Значит, язык это не проблема. Это не должно вызывать сложности, мне кажется. Английский более-менее все хорошо знают на уровне достаточном для общения с иностранцами, на бытовые темы. Так что приезжайте. Puedes invitar a algunas personas que quieren venir a Rusia. Приезжайте в Москву, будем рады увидеть. Вы увидите, что такое российское гостеприимство, русская душа, с удовольствием. Я думаю, Россия открыта для иностранцев, для Латинской Америки тоже, в том числе. Por eso sí que pueden visitar a Moscú y Rusia cuando quieran.